За останніми даними, російські окупанти знову пошкодили лінію електропередач по вузу Авдіївки. Ми вирішили запитати у місцевих, як воно жити у місті без світла. Сьогодні утром. А во сколько? Ну, часов 9, як так. Це даже не знаю. 9 млн. Сочно. Ну, а взагалі освіщення не було э, городського, в смысле, уличного освіщення не було, вже не два. Давно с утра 10 часов. Да. Кого? Света. 10 минут 11. Сколько? 10 минут. 11. Сколько? 10 минут 11. Не надо. Я, я еще на базар не упаду. Я не два раза духа, потом да. через 5 минут загорается, Потом -10, минут через тепло опять загорается. В среднем здесь Делаем-то или что? Ну, то есть. А света нет? А света. Ну, свет вот не было сколько? Дней 10 как а так, как можем, так и э, переконтовываемся на жизнь. Что сделаешь? Ничего не сделаешь. Нам вот, чтобы побыстрее закончилось. Чтобы разобрались с этим. Разобрались. Верховки. А нам, работягам, одинаково. Особенно пенсионеров. Что нам делать? Скажите, пожалуйста. Скажите, пожалуйста. Мы уже, конечно, и не нужны люди, пенсионеры. Нужны, когда работали.